Подъехали к речушке. Вот как раз нерест идет, рыба. Красная рыба. Вот стаями прям гуляет. Попробую заснять с мостика. Вон они поднимаются вверх из моря по ручью на мели. Кувыркаются, а тут возле мостика они как бы отдыхают, стая. Видно не будет, не знаю как. Давай тебя захвачу. Не видела, вот увидишь. Красиво. Цвет горбуша меняет. Мы едем на мыс, как он называется, Ефрастия, Евстафьева. Туристический маршрут, бирюзовые озера. И вот по пути как раз увидели необычное такое явление. Вон они играют, поднимаются. И не боятся, не реагируют. Вот мы стоим на краешке земли, далекого пролива Лаперузы. Ну, примерно так, наверное, в песне поется, а реально примерно то же самое. Мыс, одна из оконечностей острова, Астафьев называется, Евстафьев.